Очистные сооружения Камрата уже давно стали предметом обсуждения в средствах массовой информации и поводом для тревоги среди местных жителей. Люди жалуются на ухудшение самочувствия, рост аллергических заболеваний и неприятные запахи, особенно в летнее время, что может свидетельствовать о серьезных экологических нарушениях. В этом репортаже мы хотим разобраться, насколько состояние очистных сооружений влияет на здоровье населения и окружающую среду. Сточные воды – это не просто техническая деталь в жизни города. Это вопрос здоровья людей, экологии и безопасности окружающей среды. В Камрате очистные сооружения были построены еще в прошлом веке и с тех пор практически не обновлялись. Чиновники признают, ремонт обойдется дороже, чем строительство новых, но денег нет, а вот обещания есть. Перед каждыми выборами кандидаты говорят, что решат эту проблему. Обсуждают, обещают, заявляют о планах, но ВОЗ и ныне там. Камрачане живут с этой проблемой уже более 40 лет. Мы вышли на улицы города, чтобы узнать, как это влияет на их здоровье, на качество жизни и есть ли у них надежда на перемены. Влияет на все, и на людей, и на всех окружающих, на детей, на болезни, которые у нас снова появляются. Они должны делать новое очистное сооружение, не начиная только с центра, начиная с каждого частного дома. Понятно, что новые болезни откуда берутся? От грязи. Ну, во-первых, это влияет на настроение, во-первых. А во-вторых, это также влияет и на здоровье, потому что это запахи идут, мне так кажется, я не эксперт в этом вопросе, но мне кажется, из канализационных каких-то оборудований. И это, конечно же, влияет на наше здоровье. Так у нас весь юг гепатит. Весь юг болеет. И именно юг. Как живем? Форточки не открываем. Приходится закрывать. Только запах слышишь, закрываешь. Все. Но влияет на здоровье, как вы считаете? Конечно, влияет. Да еще и как. Что чувствуете вы в этом? Аллергия появляется у детей. Ужасный запах. Там нельзя ни окна открывать, очень жарко, и это воняет очень сильно. Думаю, что власти должны более так очищать все, чтобы не так сильно, очень сильно воняет. Прям ужасно. Там рядом стоять нельзя. Там, если просто проезжаешь, уже сильно воняет. Ощущается, но все равно я думаю, что этот вопрос решается, и они будут решать, и это все-таки уходит. Кто решает? Ну, примария, да. Сколько лет? Ну, уже года 4 уже есть, наверное, я думаю. Я на такое не попадал еще. Вроде нормально, по сравнению с чем было раньше, сейчас тут вообще другое. Особенно возле там, где заправка, там очень сильно воняет, и даже не спасает ничего. И влияет это на здоровье людей, как вы считаете? Думаю, да, очень даже Каким влияет. образом? Что может быть? Головокружение? Может, мне кажется, из-за того, что запах, и люди просто не могут находиться в таком ужасном состоянии. Но мне кажется, проблема в том, что эти очистные сооружения давно не менялись, там не проводилось давно никаких работ реконструкции, да, поэтому мне кажется, в этом проблема. Как отметили наши респонденты, проблема действительно существует. И с этим трудно не согласиться. Посетив очистные сооружения Камрата, куда мы пригласили на интервью и примара города, невозможно было не обратить внимание на заржавевшие трубы, заброшенные здания и заиленные каналы. По словам главы города, решение этой проблемы требует более глубокого и комплексного подхода. Тем не менее, как отметил примар, определенные шаги уже предпринимаются. Очистные сооружения любого города – это целый комплекс. Оно начинается с канализационных сетей, коллекторов, которые собирают все стоки из города, и от насосной станции главной, которая переправляет для очистки все стоки из города. Поэтому, когда мы говорим о очистные сооружения, мы говорим о последнем этапе. То есть практически это 30%, 25% даже процентов от 100% вложений для решения экологической проблемы, связанной с стоками. На сегодняшний день в нашем городе для того, чтобы работали очистные сооружения, им нужно стоки хотя бы 50% от мощности. В нашем городе этот процент был около 20% всего лишь. Поэтому в течение 6 лет последних было построено, во-первых, 2 коллектора, которые переправляли стоки на очистные сооружения. Иначе без стоков очистные сооружения не работают. А они у нас были забиты в течение 10 или 15 лет. То есть практически они не работали. И сюда практически ничего не попадало. Но и кроме этого мы должны собирать стоки из города. Для этого были построены на сегодняшний день в районе Танка канализация, Заречье, геофизика. Еще где километрами по городу канализация была построена.
чтобы стоки могли попадать на очистные сооружения. Стоки должны попадать в очистные сооружения, говорит примар. Однако, если эти сооружения не функционируют уже более 10-15 лет, возникает закономерный вопрос. Куда в таком случае направляются сточные воды? Кто контролирует ситуацию? Насколько она опасна для здоровья горожан? И может ли это привести к вспышкам инфекционных заболеваний? С этими вопросами мы обратились в Центр общественного здоровья города Камрат. Что хочу сказать про инфекционные заболевания. Инфекционные заболевания могут возникнуть, если вода, которая течет с водопровода, водопроводная вода, если в нем содержание микробов есть, то могут возникнуть инфекционные заболевания водного характера. У нас есть водопроводная сеть, есть и человеческий фактор. В канализацию выбрасывается, и сегодня мы, цивилизация, 21 век, у нас все доступно, все можем купить. Те же памперсы, все выкидывается в туалет, поэтому и забивается канализация. Поэтому потом это все выливается наружу. Сами же мы делаем себе проблему. Вот это все нужно соблюсти. Как попадают микробы в водопроводные сети? Может быть где-то прорыв. Вот когда делают этот прорыв, устраняют, должны в обязательном порядке этот участок продезинфицировать. Поэтому мы всегда с Суканалом сотрудничаем, они нам передают аварии. И это и Суканал заинтересован, они работают над этим вопросом. Но то, что очистные сооружения не работают, это да, плохо, потому что вся вода идет в реку Ялпуг. Экологи отмечают, что в Молдове около 30 населенных пунктов расположены вблизи рек. Большинство из них сталкиваются с серьезными экологическими проблемами, с загрязнением водоемов, отсутствием функционирующих очистных сооружений и ограниченным доступом к качественной питьевой воде. Одним из таких населенных пунктов является город Камрат, где очистные сооружения не работают уже длительное время. В результате сточные воды не проходят необходимую очистку и сбрасываются непосредственно в реку Ялпуг. На эту воду садятся перелетные птицы, которые затем мигрируют в другие регионы и могут распространять опасные микробы, поясняет эколог Анатолий Залевский. В первую очередь это то, что вода, она все объединяет. Вот. В воде есть свои микроорганизмы, можно сказать. И вода, вот птицы тоже, прилетают или которые на месте, они все это пьют, эту воду, рыбу едят тоже, те же аисты, и другие птицы, которые обитают. И это они все переносят, то есть они мало что, если вода загрязненная, то есть они это все потребляют вместе с рыбой или с какой-то растительностью, к примеру, которая на самой реке, на самом водоеме, они это все дальше переносят. Например, они садятся лапками на воду, то есть они частички вот этой загрязненной воды, почвы, все на себя, и в это все переносят И, вы знаете, птицы, то есть они не сидят на месте, и, соответственно, если вода загрязненная, то есть они это все переносят. Очистные сооружения – это не просто трубы и насосы, это щит, охраняющий здоровье будущих поколений. Останется ли Камрат безопасным, пригодным для жизни городом, зависит от решений, которые принимаются уже сегодня. Мы обращаемся к местным и региональным властям с призывом не откладывать решения, от которых зависит экологическая безопасность всего юга Молдовы.